а в сердце раны, живые павших вспоминают, с тоской и болью вспоминают, но только павшие не знают, что и живые не забывают, но только павшие не знают, что и живые не забывают. И мне услышать голос милый, и мне обнять своих любимых, ничем помочь друзьям не в силах, живые плачут на их могилах, ничем помочь друзьям не в силах, живые плачут на их могилах, сидят в обнимку ветераны, солдаты, сестры, партизаны, сидят, поют, а в сердце раны не заживают такие раны. Сидят, поют, а в сердце раны не заживают такие раны. Спасибо вам. Дорогие друзья, я вам пока скажу, вот это вот Салават Григорьевич Митин, сын полка. Вот когда 5 лет или 4 года назад были вместе в поезде памяти, чули, да? Вот это, ну, он же танцевал в ансамбле песни и пляски Балтийского флота, танцором был, солистом. Видите, как он вкусно, он и сейчас танцует. И мы где-то остановились около на дороге, ехали, а там клуб большой, да? И там, глядим, народу много, и играет военный оркестр. И мы вышли, ну, там 50 человек у нас, да? Автобус, фронтовики, все, номиналы, медали. И они увидели нас, и я попросил какую калинку, что ли, танцевать. А он был в форме, танцевальной своей, он говорит, там маркизге. И он как дал это перед всеми, а народу было огромное скопление, да? А потом танцевали вальс все мы, фронтовики там эти нахи, да? С ними изумительно прошло время. А что? Он еще и стихи пишет, и стихи читает. И там же, в поезде памяти, ты в этом давал вместе сцену, да? Вместе с ребятками, да? Выступал. Да? Миниатюру давал разносторонний. И вот видите, что продолжается, правильно, да? И он с вами, и мы с вами встречались в Доме культуры на Судостроительной. Виктория, вы там пели, правильно, да? Ну, много встречались. А, кстати, для интереса, чтобы не позабыть, 9 мая, 19 часов, в 1200, как всегда, как обычно, будет давать концерт «Фронтовые песни» на ансамбль Зои Куприяновой. Песни спутницы, как вы знали. Это уже много-много лет. Вот вы знаете, да? Ну, подходи сюда, Лилия Худовердиева, комсомолка. Значит, как действительно, как было в кино, вот в этом, туристка, или как, вот как командир отряда строительного, да, в Сибири, Калининградского. У меня стихотворение, навеянное как раз вот нашими походами. Да? Мы же каждую неделю путешествуем по области. И очень часто в лесах, в далеких таких отдаленных от населенных пунктов местах находим
еще следы сражений. И даже вот в прошлом походе нашли остатки землянки, еще от наката даже дровишек. В Майском вы тогда ездили, да? Да. Вот недавно мы встретились с ней там, где-то по дороге. И, конечно, вот эти вот походы, они вызывают определенные чувства, и вот стихотворение называется «О патриотизме». Еще встречаем на местах былых сражений воронки оспины, следы военных ран на теле острова России в окружении былых союзных, братских, дружественных стран. А ныне все не так, и вражьи силы НАТО на нас ощерились, сомкнув вокруг кольцо, и нам под санкциями продержаться надо, не уронив пред ними в грязь свое лицо. И не показываем вовсе мы капризы, что за границу стали реже выбирать, теперь гуляем по своей земле без визы, а надо будет, все поднимемся, как рать, плечом к плечу, и локоть к локтю дружно встанем, заслоном явимся на вражеском пути, врага незваного мы отступить заставим и не дадим ему границу перейти. К защите Родины мы, как всегда, готовы, детей хотим мы точно так же воспитать, чтоб ненавистны были рабские оковы, чтоб патриотами могли, как деды, стать. Спасибо. Ну, давайте вы, а то вы так заждались. Горло болит. Я? Ну, подходите. То вы в прошлый раз она приезжала, выступала. Проходите сюда как-то. Да. Вы, это, Вака, да? Вака. Тоже что-то интересное подготовили. Ну, вы знаете, я, конечно, войну не прошла, но по рассказам, понаслышке, конечно, я написала стихотворение про войну. Может, не так, вы уже Ну, видели. давайте. Война. Она была внезапной, конечно. Тишина за окном, лето в самом разгаре. Все спокойно живут перед новой бедой. Содрогнулась земля, задымилась в угаре и внезапно разверзлась фашистской войной. Возвращаясь злобно, косил всех как сноб мистер Шмидт, все круша и сметая во прах. В жутком пекле взорвавшихся бомб. А в растерянных лицах и ужас, и страх. Стой, очнулась Россия, воспряла держава, не быть в рабстве народу, отчизне моей. Шаг за шагом промчалась слава, но а смерть, унося, не щадила людей. Каждый верил в себя, что победа наступит. Свою жизнь отдавали за любимых, детей. Знали враг, по заслугам получит за Россию страну, за родных матерей. Вы знаете, я люблю свой город светлый, если честно сказать. И я о нем написала песню. Ну, спойте. Ну, музыка не моя, но стихи мои. Мой город цветущий, весенний и светлый, народ в нем живущий, открытый и смелый, наводят порядок под каждым окном, сажают зеленый ковер полотном. Мой город светлый, город мой родной, с тобою я навеки, и ты всегда со мной. Цвет яблони нежный разносится ветром, летят лепестки и кружат километры. Тепло и уютно трудиться нам в нем, здесь птицы щебечут и утром, и днем. Город мой светлый, город мой родной, с тобою я навеки, и ты всегда со мной. И память о людях отважных и сильных, морях закаленных, балтийских, соленых, да в истории новой достойнейших лиц оставят скрижали светловских страниц. Город мой
Спасибо. Спасибо. Я, смотрите, Салават, я скажу, вот объявила Ирина Васильевна 5 числа в Путинском дворце. 14 часов, да? Путин сказал, вы подходите туда и приведи сюда Владимира Казака, которым ты... Владимира вы знаете, да? Владимир. Вот позови Борис его. Николаевич. Да, Владимир, позови. Борис Николаевич. Так, Борис Николаевич, да. Мы с ним были на торжествах Глыбина, вот это вот там здесь напел. 95-летие праздновали. Приводите, да, чтобы не позабыл. Ну, товарищ фронтовой поэт ветеранский, давайте. Ну, ветеранский. Вы пишете про да. Преклоняюсь перед ветеранами. Победа! Но сначала была война. Страшная, жестокая. Много мы помним о ней, но еще больше нам надо узнать о ней, чтобы передать потомкам. Кто-то хочет что-то вспомнить, кто-то хочет узнать. Вот я предлагаю вашему вниманию такой эпизод. Рассказ не мальчика, но мужа. Защемило в душе, защемило. Боль пронзила сердечко мое от того, что я вспомнил, как было, как горело родное село, как фашистские танки с разбега, на скаку развалившие жилье, мчались дальше в сугробинах снега, протаранили сердце мое. Как фашистский вояка в шинели, приподняв на груди автомат, расстрелял без нужды и без цели мать, закрывшую телом ребят. Как испуганно плакал братишка, как гудела в ушах от стрельбы. Эх ты, жизнь, нераскрытая книжка роковой беспредельной судьбы. Я, смотря упиравшему в спину, с детской храбростью бросился вслед, был готов уничтожить вражину, что принес только горя и бед. А в глазах у меня ни слезинки, рвется крик из девячьей души. Никому не нужны сиротинки в этой взорванной горем глуши. Дрожь в деревьях, войной обожженных, гулким стоном кричит воронье, обессилев от мук причиненных, взглядом стрельнуло сердце мое. И с тех пор в нем тоска и тревога, в мыслях тоже родное село. И сомнений осталось немного, метко ль стрельнуло сердце мое. Еще один. Почему мы молчим, вспоминая солдат, что погибли страну защищая? Мы в душе им спасибо за все говорим, а взамен тишину предлагая. Почему лишь минуту мы молча стоим и в душе свои слов подбираем, а потом скорострельно о них говорим и как будто за что-то прощаем? Но не стоит тревожить уставший солдат, они смело с врагами сражались, им слышался четко военный набат, а атаки врага отражали. Окропим мы священную землю слезой, нам обидно за них, не дожили. И с врагами сражаясь, и смертью своей дорогу к победе с собой проложили. Спасибо. А? Шутливые вы всегда под конец хорошие такие. Все запоминаете. Любовные? Ну, давайте любовно. Давай. Женщины даже улыбнулись. Ах, если б я мог целовать непрестанно уста твои сладкие и нежно чело, то стал бы любить тебя так неустанно, чтоб сердцу уставшему стало тепло, чтоб глазки твои засветились любовью, запела бы каждая клетка души, чтоб память о прошлом не стала бы болью, не стала бы громом душевной тиши. Мечты твои страстные стали бы явью и вырвались к солнцу из пылкой груди. Не обманись ты столь нежной любовью, надежд моих призрачных ты не буди. Спасибо. Время творческому
там вот, ей-богу, пишет. Честно. И такие стихи, так много он пишет. Вот, жизнь. Ну, давайте, товарищ врач, медработник, вы тоже читаете песни, поете? Подходите. Я не медработник, а педагог. Ой, педагог, ладно. Руководитель кружка. Да, тогда давайте. Ну, во-первых, всех с приближающимся светлым праздником, очень светлым, самым, наверное, самым радостным, самым счастливым, самым любимым. Да. Очень много эпитетов и безошибочно совершенно так. Потому как, ну, если не мы не то, что не пережили, а коснулось нас, конечно, очень многих. Это злое крыло, это злая война. И принесла в каждый дом абсолютно безошибочно, можно сказать, очень много горя. Я хочу сначала прочитать стихотворение Ольги Гонкоиц, которая всю войну работала на радиовещании в Ленинграде и вещала обо всем том, что происходило в городе и какие происходили события на фронтах. А стихотворение называется «Встреча с победой». Здравствуй, сердцем, совестью, дыханием, всей жизнью говорю тебе. Здравствуй, здравствуй, пробил час свидания, светозарный час в людской судьбе. Я 4 года силой гордой, русской верой верила, любя, что дождусь, живой или мертвой, все равно, но я дождусь тебя. Вот я дождалась тебя, живую. Здравствуй, что еще тебе сказать? Губы мне свело священным зноем, слезы опаляют мне глаза. Ты прекраснее, чем нам мечталось, свет безмерный, слава, сила сил. Ты как день, когда земля рождалась, вся в заре, в сверкании светил. Ты цветением яблоневым белым осыпаешь небес высоты. Ты отрадней песни колыбельной, полной надежды и мечты. Ты такая, ты пришла такая, вдохнула в миг таким теплом. Нет, я слова для тебя не знаю. Ты победа, ты превыше слов. Счастье грозное твое изведав, зная тернии твоих путей, я клянусь тебе, клянусь, победа, за себя и всех своих друзей. Я клянусь, что в жизни нашей новой мы не позабудем ничего, ни народной драгоценной крови, пролитой за это торжество, на твоих бессмертных, ратных будем, ни твоих бессмертных ратных будем, ни суровых праздников твоих, ни твоих приказов не забудем, но во всем достойны будем их. Я клянусь так жить и так трудиться, чтобы Родине цвести, чтоб вовек теперь ее границы никаким врагам не перейти. Пусть же твой огонь неугасимый в каждом сердце светит и живет. Ради счастья Родины любимой, ради гордости твоей. Свое. Давайте свое. Ну да. Но я боюсь, что я не взяла в записи, боюсь, что забуду. Но если забуду, то простите. Вы подскажете. Подскажем, да. Свое. Все свои. Вот это стихотворение я написала по своим детским воспоминаниям, потому что годы войны пережили мы в Белоруссии. И в моем вот детских впечатлениях и детской памяти сохранились минуты, как народ торжествовал
торжествовал и праздновал эту победу. Это происходило на горе, в небольшой деревушке в Витебской области. Ну вот, осталось в памяти, запечатлелось, и я написала такое, какое получилось. Цвел нежный май. Давно уж это было. Шел скорбный и победный 45-й год. И в память навсегда запечатлился поющий, пляшущий и плачущий народ. Все вышли из землянок. Бабы, деды, дети. Домов здесь не было. Все были сожжены. Так долго ждали этот светлый день победы. И наконец-то дождались. А путь какой был тяжкий, долгий, какой во все был вложен непосильный труд, какую бездну горя пережили все народы. Но от великой матушки, от Волги, фашистов гнали. Ветер там и тут. Поет заливисто гармошка лиховая, безногий гармонист разводит весело меха. Вот зазвучала Леваниха плясовая, за ней кадриль, а вот звуки ВКК. Улыбки, шутки, смех, рыдание, смешалось все здесь, на горе. И та-та-та, безудержное ликование плыло, неслось по всей стране. Молниеносно разнеслась весть о победе. Все были счастливы, и стар, и мал, не подсчитав еще потерь своих, не подсчитав еще в войне свои потери, гремело всюду мощно ура. Хорошо. Так, товарищ Киев, товарищ. И вот так, тогда Козлова. Сейчас Рудольфа придет, он сейчас подойдет. Как раз подпоследок читает он и заключает. А что он пропал? Ладно. Ну, он сейчас вышел, сейчас я. Ну, давай, начинай. Вышли, я? Ну, а чего такое? Да, Он придет. упрется и пойдет. Дверь откроет, увидит, правда? Читает, Да, читай. Читай, конечно, чего же. Ну чего, с наступающим вас праздником, вот такие красавцы сидят. Вот, хочу сказать, что не только стихи, вот написаны совсем первые. Совершенно первые, это было так давно, но они вот на тему, так как у меня и папа, и свекр, и деды, прадеды воевали, поэтому я войну как бы сама как бы незримо и присутствовала. Фильмы воспитывали нас. Сейчас я вам прочту. Дорогие наши старики, поздравляем с праздником Победы, с праздником Победы и весны. Ваши беды – прошлое, про него вы видите лишь сны. Скрикивая в ужасе от страха, мокрая от слез совсем рубаха, память не дает забыть войну, унесла миллионы жизней не одну, страшно открыла пасть, не дала пожить и налюбиться всласть. Не родились дети у солдата, какие были бы ребята. И девчонки, милые девчонки, не стояли скромненько в сторонке, окружили станции и плясали. Сколько б свадеб на Руси сыграли, если не было войны. Ну, чего-то маленькое, еще одно еще. Лазурное небо над вами, в честь 9 мая, а вы уж не молодые, а старенькие и седые. А вы как когда-то время, всю жизнь пронесли как бремя тяжелые годы войны. И эти ужасные дни, где рвутся снаряды и залпы орудий, никто не забыт, дорогие нам люди. С любовью к друзьям, что погибли, и будете жить за двоих вы. У вас родятся внуки, и руки не знают скуки, красивые, хоть и седые, а были и вы молодые, еще маленькие.
Юноши безусые в армию пошли, провожая мальчиков, девчонки рядом шли, обещали верно Родине служить, а подружки любви клятву сохранить. Пролетели годы и вернулись в срок. Юноши с усами знают в жизни толк, прошли испытания и в наградах грудь. Ты во всем примерный и достойный будь. Мама ждала тоже, ночи не спала, 2 зимы и 2 весны она тебя ждала. 2 любимых женщины на свете ближе нет. Не забудь им на женский праздник подарить букет. Спасибо. У нас как-то войне не может быть, один куплетик пропоет. Спою. И вот вместе с вами, да, пропоешь. Стойте рядом. Спою. 60-е годы – это годы, которые мне больше всего напоминаются со сегодняшнего дня, потому что это когда Америка напала на Кубу, а я был подросток. Жили мы в своем старом районе, спали под окном, он высокий и прочее, я коротко скажу. И жарко было, поэтому мне неплохо было спать. И вдруг под утром уснул. Но слышу, как бы во сне самолет идет. Самолет идет. Я проснулся от шума самолета. И самолет начал стрелять. Отец нас все запрятал, кто под кровати самых мелких, и меня с братом самый старший за шкафом. Мы стоим там, и самолет уже не слышно. Я высунул голову, смотрю, дверь открыта. И одна, и отец это вышел. А там отец стоит и смотрит вверх, он в трусах. Ничего. А он не знал, что мы стоим сзади. Когда он повернулся, видел нас таким криком на нас. И мы испугались, и опять туда. За окном. Он нас берет, потому что мало ли что вернется. Потом услышали по радио, что кубинские войска победили, уничтожили вот этот десант, который Америка высадила на берегах Кубы. И вот это было самое первое поражение, которое потерпела Америка на том полушарии. Ну, это короткий Песня. рассказ. Песня. По теме. Подскажи, Чтобы все. Вставай, страна огромная. пускай Да? споет. Давайте, хором. Давай, Рудольф, запевай. Вставай, страна огромная, вставай на смертный бой, фашистской силой темною, с проклятою ордой, пусть ярость благородная вскипает, как волна. Война народная, священная война. Спасибо. Спасибо. Молодец. Вот у нас подошла священная женщина божественная, Дарья Серафимовна. Давайте сюда. Она в хоре поет с батюшкой Кириллом. Она как бы нам дает светоч божественный туда, а потом сталинский светоч даст Александр Красов. Да. Правильно, да? Вы такой, а потом вы нормальный. Дорогие друзья, я присоединяюсь к поздравлениям с Великой Победой, но она у нас еще через
время будет. Но сегодня тоже неплохой день, я бы сказала. Русский край передал в своей передаче такие сведения, что наши советские войска совершили контрнаступление на Берлин 25 апреля 1945 года. Оборонялся враг, но победа была за нами. Победитель, и победу нам предвещена была. Я небольшой экскурс такой вам сделаю после этого стихотворения. К нему есть эпиграф. «Я взглянул, и вот конь белый, и на нем всадник, имеющий лук, и дан ему венец, и вышел он как победоносный, и чтобы победить». Вот это предвещание, откровение Иисуса Христа говорит о том, что вышел на небеса всадник, которым является Георгий Победоносец. Он покровитель Георгия Константиновича Жукова. Это не случайно, друзья мои. И вот я хотела бы, чтобы вы прослушали, потом я немножечко еще расскажу. Нам не забыть тех страшных дней войны, когда глумились над Россией силы зла и встали на защиту Родины сыны, и Русь святая все перенесла. Ведь правота и правда от Отца свершили правосудие над фашизмом, и спил народ всю чашу до конца. Он сыт по горло германским нацизмом. Народ России вынес испытание, чтобы победу правдой совершить. Теперь преобразим свое сознание, чтобы Творца за все благодарить. Ведь Бог великий дал нам этот жребий, народ России принял, что ему дано. Все для победы на Руси и в небе, Тобой, Господи, одним совершено. Но 1 мая 1945 года было уже водружено знамя победы над Рейхстагом. Это уже наша победа. 2 мая 1945 года совершено взятие Берлина советскими войсками. А нам нужна одна победа, одна на всех. Мы за ценой не постояли. Наша семья тоже не постояла за ценой. Здесь по Кёнигсбергу сражался мой дядя Николай Гайдучик. Дедушку я не видела, потому что его фашисты сожгли, всю деревню согнали к Луню. Партизаны уже не могли им помочь, сожгли. Ну, Царствие Небесное. Теперь 6 мая, в праздник Пасхи, в 1945 году была Пасха, это был день Георгия Победоносца, и фактически завершилась Великая Отечественная война. Фашистская армия была разгромлена наголову. Георгий Победоносец предвещал эту победу. Кто знал Священное Писание, тот знал, что будет наша победа именно за советскими войсками. 8 мая 1945 года состоялось подписание представителями германского верховного командования акта о безоговорочной капитуляции Германии, а 9 мая 1945 года День Победы в Великой Отечественной войне. Я с ней поздравляю вас. Желаю здоровья, счастья, радости и мудрости во всех делах. Желаю, чтобы был мир в каждой душе человека, в каждой семье, и в нашей стране, и на всей планете Земля. Для ветеранов мое еще одно стихотворение. Давно отгремела война, но звук канонад не забыт, как русский сражался солдат, как в бой, хоть и ранены шли, чтоб спали сейчас мы спокойно, чтоб грело нас солнце сейчас. Он раненый, не сдавался, жестокий с врагами солдат. Он пулей сраженный падал, из мертвых вставал, но шел. Он шел в огне, сгорая, в кровавом лежал снегу,
но дрался, нас защищая, и не сдавался врагу. За это вас помним, родные, и в пламени вечных огней для нас вы вечно живые с тех грозных, но памятных дней. Так спасибо, родные, за звезды, за полеты к ним кораблей, за мирное небо над нами и за счастье наших детей. Спасибо за то, что свободно дышим, что любить мы можем и любимым стихи мы пишем. Спасибо за все, что вы сделали нам, и могу сказать, без сомнения, низко кланяется вам ваше младшее поколение. Священный день Победы. Вот 3 года назад, в 2015 году, мы 16 ветеранов, взлетели с Калининграда 11 мая, и вот в Берлине побывали. Это как бы поставили за всю Россию точку в этом городе. Так вот, мы побывали вот везде, ведь с нами были такие знаменательные люди: Гаврила, Серова, все как его, люди побывали везде, вот стояли перед Рейхстагом, огромная площадь, я уже говорил, огромная площадь, а мы полчаса надо было постоять, пока там документы сделать, оформят по проходу, и к нам подходили люди со всего мира, с Африки, с Латинской Америки, все, что-то говорили на своем, подходили, расспросили, сфотографироваться, деньги продавали, вот у них такое ведь везде, всюду, да, это Испания, зафотографировать, мы нет, потом мы там посмотрели, когда мы вошли в Рейхстаг, то я вот снова повторяю всегда, вот женщина, которая была нашим экскурсоводом, она вот в совершенстве говорила по-русски, в совершенстве. Я удивился потом, спросил: а вы что, скажите, извините меня, русская? Нет. А кто вы? Я не скажу. А чего? Вы до нас вот такой, говорит. Здесь гидами работают те, кто знает 5 языков в совершенстве. Вот это дело. И я впервые вижу такую блистательную делегацию, вот это, которая была у нас. Были и, само собой, в Трептов-парке, где вот этот стоит наш солдат, да, с ребенком, а внизу же есть вход туда, там маленькая часовка, если вы войдете туда, то посмотрите, там Орден Победы, весь сверкает, вы представляете, да? Вот наша страна же делала золотыми вот этими бриллианты там настоящие, высоко под этим солдатом, под его вот этот, построился в наше советское время. Да. Потом везде были много, и особенно мне запомнилось, где в инженерном училище, где Жуков подписывал акт капитуляции вот этой, да, мы вошли туда, в огромный стол, там зам, стол один стоит, там вот здесь Жуков сидел, вот здесь французский генерал, здесь американский генерал, здесь английский генерал, и когда гид говорит нам, да, это нигде вы не учились, не устали, когда ввели Кейтеля, который подписывал от Германии акт, изначально генерального штаба Вермахта, то он остановился и увидел только Жукова. И говорит, с таким удивлением спросил, когда его, эти что, тоже нас побили? На этих, которые. Он видел только Жукова, Кейтель, вот так, и там было вот это подписание. Конечно, это, там вот эти места, где вот наши герои, Тиргартин, где 2 танка стоят, где там, все, там и Александровская деревня, где Петр I подарил роту солдат за вот эту янтарную комнату, все это сохранено, все это, да, все это есть, все это. Так что, вот так. И вот, как его, Суков, вот, который мы говорили сейчас, вот, был, я вчера встречались мы с ним, да, он 2 года назад поехал туда, говорил, да, Сукон, десантник. Савельич, да, Георгий Савельич, да, 2 года он там рад был до беспамяти, что съездил с ребятами, на автобусе они,
делегацией Гурьевского района в Берлине, потому что всю жизнь мечтал побывать в Берлине. Ну, Прагу брал, Вену брал, а вот ему под конец жизни, 93 года, вот эти вот. Да, в Берлине побывал, в Берлине. Ну кто? Александр Красов, юрист, теоретик, писатель, поэт. Давай сюда, Саха. Наши дорогие, ну сегодня просто рассветят от орденов и медалей. Вот, это здорово. Это здорово. И дни действительно духоподъемные такие. Чувствуется вот приближение самого дорогого праздника для нас. Знаете, много знаний, много печали. Вот. Я здесь хотел поддержать Германа Петровича. В каком отношении? Не точно определил дипломную профессию одного из участников у нас здесь, да. А я удивился, почему. Вот по дороге буквально сюда, долгая дорога, не в Дюнах, правда, но в Калининграде, к Амину. И мыслили, естественно, о нас, о всем, что здесь. Мы все здесь занимаемся лечением. Только врач лечит тело, ну, психиатры, так сказать, это отдельная стезя. Вот. А мы с вами пытаемся, стараемся лечить души людские. В первую очередь свои собственные. Зачем мы здесь собираемся? Обмениваемся рецептами, какими-то советами, там, вот, находками, новыми формами литературными, читай по-медицински, таблетками, там, микстурами, да? Мы здесь все фактически занимаемся этим. Поэтому, я думаю, тут ошибки никакой не было. Вот. А вот где много печали-то? Печали-то много вот где. Понимаете? До того, как в пороховом погребе объявился взбесившийся ефрейтор, хотя у него были объективные причины взбеситься. Простите, на месте немцев в то время, наверное, любой народ взбесился бы. Вот. Но не ожидали господа, проплатившие его, в первую очередь американские банкиры. Вот. Хотя американские, знаете, это как в той истории, вот, ты говоришь, кто, я русский, а я американский. Так вот, американские банкиры проплатили, ну и сами, конечно, тоже, в общем-то, частично пострадали. В каком плане пострадали? Я не имею в виду, что их жизнь, они все были под охраной, и в руководстве Третьего Рейха банкиров было достаточно много по крови. Вот. Я имею в виду другое. Я имею в виду то, что до вот этой развязанной войны в 1939 году, точку на которой поставила советская армия, банкиры владели всем миром. Да, они уже не насиловали своих англичан, своих американцев после Великой депрессии, они как-то это поняли. Они сосали кровь из всего мира. Африка, Азия, Латинская Америка и так далее. И все было гармонично. Пожалуйста, остальному миру оставили желание. Желайте. Желайте. Разбейте лбом стены, желайте сколько хотите. И вдруг советская армия поломала всю систему. Вы понимаете вообще-то, о чем речь идет? Она обрезала им вот эти самые, просто сосать надо было соки из земного шара. И все, больше ничего делать не надо. И она поперек горла стала им, Красная Армия. Да, День Победы великий. Я здесь вот, хоть правда, какая свадьба без драки, да, у нас Ольга Бергольц здесь тоже вот сейчас недавно только выступила. Спасибо ей. Вот. Но послушав необыкновенные, проникновенные стихи, вы ловишь себя на мысли. Я не отделяю себя. Кстати, знаете, 9 мая было благодаря тому, что нашему руководству страны, вообще и народу, народ без руководства не бывает. Вы меня простите, конечно, это
Ни к какому народу не относится. Но вот в детстве бывают горькие воспоминания какие-то, такие очень острые, неприятные. Вот я видел пару раз, как курица отрубает голову. Видели когда-нибудь, да? Если нет, может быть, представь, да? Она что-то мечется, что-то бежит, еще что-то, вот что-то крыльями там, все. Секунды можно считать, сколько ей осталось. Как это народ без руководства может что-то сделать? Без головы. Это ложь абсолютная. Течет кровь и остаются буквально секунды существования этого народа. Так вот, вся страна была одной семьей. И не повесили бы красный флаг над Рейхстагом, если бы вся страна, заключенные, их надсмотрщики, офицеры, солдаты, крестьяне, председатели, все не были одной семьей. Поэтому не мешало бы иногда вот некоторым африканским народам сегодня спросить, а как сегодня? Мы с Чубайсом одна семья, с Кудриным мы одна семья. Вы понимаете? А опасность-то вот она. И еще одна грустная мысль. Вот. Ну, грустная в том плане, я ее озвучу, потому что уверен, что завтра, благодаря нашим желаниям, вот, хотя здесь нужны возможности по желанию, иначе они всегда станут желаниями, завтра они все-таки будут посветлеют, потому что многое решится в положительную сторону. Смотрите, формой, нас завлекли формой. Да, нюанс. На сегодняшний день, я вот, например, практически уверен, никто в открытую войну на Россию не пойдет. Задача стоит другая. Где-то в течение 2 лет они сформируют в себе новый контингент из советских